Уникальный республиканский конкурс, который привыкли смотреть по телевизору, прошел и в Петропавловске. Его масштабность впечатляет. В прошлом году участие в нем приняли больше миллиона ребят. Конкурс проходит в три этапа. Отборочный тур по всей республике, полуфинал и финал. В нем примут участие лишь 12 сильнейших участников из 16 городов. Туда могут входить группы дуэты, сольные исполнители. По количеству, сколько отберут, мы пока не знаем, но знаем, что будет как сказать, 12 полочек. Вот, и это надо будет заставить э, группами, дуэтами и сольными исполнителями. Вот, и они пройдут финал, и из них выберут уже финалистов на новую волну. На новую волну мы будем проходить автоматически, без э, кастинга в Москве. Как будут проходить другие страны, СНГ и зарубежья Естественно, здесь очень много хороших и очень разношерстных Допустим, есть дети, которые там слушают определенную музыку только в одном направлении. Есть дети, которые там, могут, могут выдать там песню последнюю там какую-нибудь Марса там или Рианы там. Есть очень разные дети. Есть кто фирму поет, кто народные песни поет. Ну, дети, они на то и дети, чтобы их развивать. Мы им говорим, что нельзя двигаться в одном направлении, нельзя только такую музыку петь и такую музыку слушать нужно. Оттуда чуть-чуть, отсюда чуть-чуть. Искать надо себя пока. Дети и этот фундамент, на которых можно, ну как пластилин, здесь можно лепить и так, и в ту, и в ту сторону. Поэтому хорошая возможность я считаю. И вот оно, долгожданное выступление. Репертуар детей оказался очень разнообразным. Но так как это конкурс поп-исполнителей, то все старались выбрать современный жанр. Небеса мои я выбирал, как, чтобы она была мелодичная и чтобы тронула всех. Я мечтаю попасть, ну как, на, на республиканскую сцену, может, на мировую даже. Вот, выиграть этот конкурс. Поначалу я просто стал учить песни, как, а потом уже все близкие начали говорить, что ты у тебя как, голос есть. И я уже понял и как, да, на конкурсах участвует. Судя по репертуару, юные конкурсанты предпочитают петь песни для взрослых. И желание победить очень велико. Многие участники уже имеют определенный опыт. Я пою песню «Feeling Good». Это песня британской группы «Мюз». Мне нравится их песня, я вот ее использую. Вот Когда волнуются люди, Часто довольно-таки проигрывают, испытывают какие-то поражения, но я вот когда не волнуюсь, я такой человек, всегда получается что-то хорошее из этого. В отборочном туре приняло участие 20 вокалистов. Финал состоится с 4 по 6 июля, в дни празднования Астаны. Гран-при конкурса – возможность представить Казахстан на новой волне в Москве, президентом которой является композитор Игорь Крутой, а победитель получит 1 миллион тенге. Дарья Дмитриенко, Дулат Мусафиров, Акпарат.